нравится, мы довольны. Скажите, А что это такое? Хари Кришна. скажите. Хари Кришна. И А вы шо- скажите. Хари Кришна. А что это? Конфеты, кушайте. Это волшебные. Скажите ваши ощущения. Приятно. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Скажите ваши ощущения, вам нравится?
ваши ощущения? Очень красиво.
Святое имя Господа самое ценное в этом мире. Другого, выше уже цены нету. Ничего более ценного, чем святое имя Господа нету. И говорится, тот, кто воспевает святое имя Господа, в любой традиции. Если вы христиане, воспевайте, как вы знаете. Если вы мусульмане, воспевайте, как вы знаете, только искренне. Такой человек обретает бессмертие, такой человек обретает высшее счастье и победу во всем. Поэтому, пожалуйста, проснитесь и воспевайте святое имя Господа. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. И будьте счастливы. Спасибо вам большое. Харе Кришна.